Дорогие друзья, я рад приветствовать вас на канале Печи Камины. Меня зовут по-прежнему Александр. Как всегда, рассказываю вам о новинках печного и отопительного оборудования. Сегодня мы находимся в шоуруме компании Astov и будем тестить с вами новую печку, которая еще не вышла в серийное производство. Называется она R180. Она рядышком со мной. И эта печка отличается от версий обычных эрок, которые идут широким потоком на наш рынок, тем, что у нее радиусное стекло с обзором на 180 градусов. Сейчас мы попробуем ее растопить, я немножко вам расскажу об этой печке, посмотрим, как она управляется, ну и, собственно говоря, проверим ее в деле. Погнали! Ну что ж, печка предварительно топилась где-то приблизительно 2 часа. Она уже разогрета, агрегат нагрет. И давайте подложим поленья, посмотрим, как она будет управляться и гореть. Сейчас вот догорают, последние уже угли остались. Топить будем березовыми дровами. Хотя здесь есть и бук, но я думаю, что березка нам позволит это дело поинтереснее немножко сделать. Я положу 2 полена. Даже, наверное, для чистоты эксперимента положим еще 1/3. Немножко перегрузим камеру. Такая достаточно удобная ручка. Кстати, она практически не нагревается, она вот еле-еле теплая. Дровишки у нас сейчас возьмутся, и мы постараемся порегулировать печку, поуправлять процессами горения. Здесь обращу ваше внимание на стекло. На стекле идет принтинг по всей поверхности. Механизмы открытия достаточно плавные, с ними компания Astov достаточно серьезно поработала. Если раньше были какие-то нюансы, то сейчас они полностью все устранены. Нет стандартного выреза. Вот, допустим, у нас Элька Плюс сейчас здесь стоит. У нее управление идет вот здесь спереди, рычаг управления, а здесь на R180 его убрали чуть в сторону. Вот этот рычаг. Повторюсь, печка пока еще не вышла в серийное производство, но скоро все получится, я думаю, у компании Astov, и они доведут эту печь до серийного производства. Она такая достаточно высокая. В общем-то, для многих это как раз-таки позволяет поставить печку в большое достаточно помещение, потому что она визуально такая достаточно широкая. Элька, она более такая миниатюрная. Здесь 150 диаметр дымохода, есть возможность подключения воздуха извне, там внутри печки это возможно сделать. Дымоход может быть как сверху, так и сзади, это тоже достаточно большой плюс. Ну и достаточно большая топливная камера. Топливная камера, соответственно, футурована вермикулитом. Это достаточно легкий материал. Плюсом он дает достаточно высокую температуру в топливной камере. Сейчас здесь, собственно говоря, работа идет на естественной тяге. То есть здесь мы видим, в шоуруме подключено несколько сразу каминов. И именно эрка вот эта может также еще и с дымососом работать, чуть поинтенсивнее горение получается, но тем не менее мы сейчас на естественной тяге будем ее как раз пробовать. У нас взялись первые дрова, и я покажу вам сейчас поближе, как печка будет регулироваться именно в интенсивном режиме и в режиме номинального горения, а также попробуем ее немножечко придушить. Ну что ж, друзья, вот поленья наши схватились. Покажу вам печку немножечко поближе. Вот такая она кругленькая, достаточно красивая. Давайте сейчас посмотрим пока температурки, которые есть на печке. Значит, на лицевой части
Внизу посмотрим с вами, практически не нагревается печка. Один из важных показателей — это задняя стенка. Сейчас я попробую посмотреть на температуру. Ну, получается где-то под 75 градусов пока, но топилась она не так интенсивно. То есть мы вчера, когда тестили ее, была практически сотка на ней. Вот внутри топливной камеры есть дожигатели, они активно сейчас работают. Вот эти струйки, которые из задней стенки печки вырываются, это как раз дожигатели. Напомню вам, что компания Astov делает подовые печи, а это говорит нам о том, что львиная доля кислорода подается именно сверху, и только 30% кислорода подается снизу. Ну что ж, друзья, чтобы не пропустить момент, я сейчас переведу рычаг в положение минимум, посмотрим, как печка среагирует. Практически мгновенная реакция. Вот в топливной камере практически у нас все потухло. Ну, сейчас вот какие-то пиролизные газы вырываются. Давайте будем пробовать ее немножечко поднастроить. Оп! Такая яркая достаточно картиночка получилась. Сейчас попробуем ее немножечко придавить. Ну что ж, вот в режиме минимального горения мы получаем такой вот эффект. Он, конечно, отличается от печки R серии. Я думаю, что еще немножечко с регулировками поработают, но за счет большого стекла, конечно, здесь достаточно сложно добиться красивой именно игры огня, но мы с вами все равно попробуем это сделать. Но уж стекло, конечно, здесь просто шикарное, и обзорность из любой части комнаты дома будет практически полная. Этим и хороша эта печка, как раз с таким вот большим хорошим стеклом. Нажимай. Сейчас у нас идет интенсивный процесс горения. Пробуем его немножечко изменить. Дожигатели хорошо работают, практически все. И здесь отбойник тоже из вермикулита, и еще металлический отбойник сверху стоит. То есть температура дымовых газов, выхода дымовых газов достаточно маленькая из этой печи, поэтому проблем с дымоходными системами, в общем-то, практически не будет износа или там подсаживания, практически все сгорает внутри. Пробуем ее поднастроить. Опять же, переводим в минимальный режим. Я ручку практически всю на себя вытащил. Сейчас догорают пиролизные газы. Это хорошо видно, которые выделяются из древесины. Большим достаточно количеством. Вот такая вот магия огня получается. Ну, печка достаточно послушно реагирует на управление. Она достаточно герметична, поэтому постановка шибера на данную модель, в принципе, по большому счету и не требуется, если только у вас не будет избыточной тяги. По загрузке, ну, можно сказать, что вот в таком формате 3 полена — это хороший такой номинальный режим для этой печи. При этом мощность, ну, так скажем, номинальная, наверное, где-то в районе 9 киловатт у этой печки будет. Точно пока не могу сказать, там паспортными данными мы не владеем, потому что она вот только-только еще, в общем-то, готовится к выпуску. Но горит достаточно серьезно. И такой немаловажный момент: лучше, конечно, запастись перчаточками для
управления и подкладки дров в топливную камеру, потому что она достаточно серьезно нагревается. Пробуем мы разные режимы, но вот это вот уже что-то близкое к такой красивой магии огня. Как раз пиролизные газы нам дают возможность с вами любоваться и наблюдать за дожигом этих газов. В экономичном таком режиме, в принципе, одно полено в этой печи приблизительно 40-45 минут может гореть. Именно гореть, а не тлеть. Тлеющие режимы, они гораздо дольше получаются. При этом у нас достаточно чистое стекло, оно практически там нигде не закоптилось, работает чистенько. Задняя стенка из вермикулита тоже очистилась, это говорит о высокой температуре в топливной камере. В общем-то, все эти манипуляции можно проводить на работающей печке. Очень интересная моделька с большим стеклом. Практически на российском рынке из наших отечественных производителей, ну, ни у кого нету такого потрясающего обзора по стеклу, поэтому компания Astov это вот как раз законодатель мод на сегодняшний день в этом каминном бизнесе. Действительно горит завораживающе, нету избыточной тяги, и можно регулировать и настраивать эту печку по вашему желанию. Ребята, когда она появится в серийном производстве, соответственно, мы будем принимать заказы на эти печки, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх, вы по-любому будете знать, когда они выйдут, и мы сможем вам их продать, установить, смонтировать. Этими услугами мы тоже занимаемся. Можно писать под видео, и можно писать еще и в личку. Я скину контактные данные, поэтому не стесняемся. За хорошими печами вам в печи камины.